Наше життя це стрим, стрим колыдить, я не проти, наша країна, наш дим, вона покрепует пишет турботи. Привет. Здравствуйте. О чем поговорим? О О чем я хочу? Об обществе? Давай. Ты пробовал жить не в России, а где-то в другой стране? Про в какой стране? Вьетнам, Египет. Понравилось? Нет. Что именно не понравилось? Климат. А менталитет людей или тебе было все равно? М -м -м, менталитет людей Египет М -м -м, не понравился по... по как люди не понравились как бы. Да, у Вьетнам, как бы, куда ни шло, нормально. Угу. Понял. А, ты веришь в братскость народа между Россией и Украиной? Конечно. Так, подожди, вот смотри, есть же русские, а есть, например, татары, буряты. Они же мне точно не брать. Как может быть братскость с в двух стран? <клев> ну, это... Это как вот так вот ты рассуждаешь, странно. Ну, смотри, буряты же мне не братья, правильно. А тебе братья, они в твоей стране живут. Как-то я. А так... почему они тебе не братья? Они мне не братья. Ну, потому что я не верю в братскость народов. Типа, в итоге братья мне украинцы, и, как, народ, Украина, и... которые ну, хотят ну, то же самое. А что если вот. Вот ты прям угадал: у меня один напарник Бурят. Да. Так, да? Да. Вот, и мы с ним, блин, вообще так... существуем в лучших всех. Там... Это один из моих лучших напарников. Так для меня братья те, кто в моей стране, понимаешь? Типа, если это азербайджанец, Пол... он. Пол... Но Мне... да. ну, если азербайджанец в моей стране, за Украину, то он мой брат. По духу. Мы по дух, про дух говорим, не про кровь Понимаешь, что соответственно, ну, ты... бурят, бурят по духу да, тебе, я... по... поэтому бурят по духу тебе брат. Как ты сделал выводы, что я на... Ну, ты начинаешь делить, короче, людей по национальности. По гражданству, по гражданству. Не-не-не, смотри, твоя страна воюет с моей, правильно? Ты по бурят, там, херят, как бы, там Ты согласен, вот что моя это страна воюет? Это национальности. Это не гражданство, это национальности. Ты согласен, что твоя страна воюет с моей? Нет. Не согласен. А что, что происходит? Почему бурятские магии умирают? Что такое? машина переехала. Умирает бред. Ну, я лично видел бурята. Ну, сдох, лежал там долго, там месяц уже лежал. такой. И именно мы посмотрели, это был бурят. Вот. А что а он делал? что, он, что такое? А как А там же видно, по, носу, по его ну, внешним признакам. Бурят. Ну, когда разбирали завалы, там был бурят. Ну, мы поняли, что это вот Допустим, а я кто? Ты кто? Ну как, человек, наверное? Гражданин России. Нет. я так считаю, россиянин, Россияне. Вот ну? вот я валяюсь. Я не валяюсь, как бы да. Я вот сижу. А, у меня не существует национальности. Ты гражданин России. А ты, а ты вот только что человек при это бурят? Ну, ну, я ну типа по внешним, его... по внешним признакам. То есть ничего страшного, но ну, я определил, как бурята, Ну, может, он татарин там, ну, или там, я не знаю, калмык. Я ты. кто по да. Что? Я кто по внешним признакам? Ты по внешнему берешь паспорт и смотришь гражданин России. Для меня вот это важный момент. Ты же поддерживаешь свою Россию. А -а -а. Понял о чем я, да? Что у меня братство по духу. Вот если по духу мы братья, то мы братья. Но по крови мой брат э, двоюродный. Ну типа у меня нет родных братьев. Я? А? А? Что? Ты которого увидел по ноздрям, определил? Нет, ну это я примерно. Я... Приблизительно. Я же не знаю, говоря ну гражданин России, или там, может, это был севернокореец такой, знаешь. Бурят, они похожи на севернокореец. Ну, я же не знаю. Есть, я, я предположил, не, в любом случае, типа, блин, я, ты меня подводишь не, не туда ведешь. Ты не так понял. Я говорю, что мне по духу братья, то есть если брат говорит, что Крым это Украина, это брат. А если брат говорит, что Крым это Россия, это уже не брат. Понял? Я брат по духу ищу, братья по духу. Ну, Крым это Россия. Да, тогда ты не брат мне, ты, ты... Ну, не не переживай. Я не переживаю. Ну вот ты как вот. Деб... Ну, понял. То есть ты не можешь быть братом, даже если у тебя, даже если у тебя родство со мной, даже если батя мой е... твою маму, если мой батя е... твою маму, все равно мы не братья, мы по духу не братья. Для меня это важно. А то что батя е... твою маму, это ничего страшного. Ну, типа, хотел то сделал сделал то сделал но да. это понял но ну, даже вот если если мой батя и мам, все равно по духу мы не брать для меня вот это по духу очень важно я это хочу понял да. то есть если мой родной брат бы сказал что Крым это россия все он мне не брал У меня так а вы в Украине, как бы, вас вообще не даете говорить, просто балаболь. Да, да, мы такие. Мы, когда блоги ведем, Ой. свои стримы, то мы не хотим слушать об... из рулетки. Мы об... рулетки берем как материал. Ну, чтобы с кем-то пообщаться. Чтобы как-то да? произнести свои мысли. Да, вот хочется высказаться. Мне хочется высказаться. Я и слушаю, Ну, типа, не мой конек слушать. Я не умею слушать. Я умею говорить. А ты образованный человек? Нет, нет, ни в коем случае, я не считаю себя таким. Ну, вообще воспитанный? Нет, нет, не воспитанный, хам, Хамовитый очень. А, то есть вы вообще в Украине хамы? Не, не все в Украине, в Украине есть разные люди. Но я иногда тусуюсь среди воспитанных, иногда среди невоспитанных. Я не знаю, такой вот амбив... амбивалентный. Я, бы... я амбивалентный. Поэтому... Поэтому Евросоюз вас воспринимает только как... Но Евросоюз от таких проблемах как они воспринимают. Главное, чтобы вот мы с тобой общались, было понимание, кто из кто из нас. А Евросоюз... Не, не путь. они тут в нашем диалоге не существуют. Их тут нет в Евросоюзе. Мы, мы сейчас с тобой общаемся. Ты из России, я из Украины. При чем тут ты про Евросоюз заговорил? А? Вы хотите в Евросоюз? Я лично нет. Мне все равно. Мне главное, чтобы Украина была сильной. Я вот я мечтаю о сильной, э, типа, э, как там, грэ, Мага. А у меня будет э, Make Ukraine э, Great Again. А, Make Ukraine Great Muga. О, я за Мюгу. Make Ukraine Great Again. Вот. Все, ну, а, этого а будет, а будет ли Украина в Евросоюзе или, или в штатам Америки? У меня будет Мюга. Все, я за Мюгу. Штатам Америки. Ты понимаешь да. То есть мне не важно главное чтобы украина была сильной ну штатом таким типа Знаешь, как пуэрто рико или что-то не будет а не будет в смысле не будет Пуста-Рика что-то что да не будет понятно я хочу чтобы Украина была сильной поэтому make Ukraine great again не... все вы просто стремитесь не к этому я стремлюсь к этому что вообще но я понимаю вы что-то вообще сделали в Украине чтобы там сделать стать сильнее там да, конечно, мы столько бурятских мальчиков. чтобы чтоб ты видел этих бурятских тел, а. валя, валяется валяются. Мы стали сильнее, когда грох, одного, второго. Так, конечно, если бы Они сейчас до Карпат дошли, эти бурятские мальчики. Они не дошли пока что. Мы становимся сильнее. Чем, чем дальше мы сильнее? У нас, смотри, у меня есть друг, у него ног нету. На войне потерял. Знаешь, чем он занимается? А он дальше, беспилотники разрабатывают. Понял? Ну, он такой. А говорит, я все равно буду работать, чтобы побольше бурятов. А, говорит, ног уже Буря, нету. Молодец, я буду да. стараться, я буду действовать. Я буду говорить, беспилотники Буря, разрабатывать. Молодец. И все, ему денег. И, молодец. Молодец. Согласись. Красавчик. А, да, вижу, как молодец. А, говорит, еще пару бурятов хочу захватить. Конечно, молодец. Я считаю, такие люди и двигают этой страной. Вот ты понимаешь, потерял ноги, хочу, все равно фронту помогу, говорит. Вот и это, вот это... смысл ее. Не, у каждого, у каждого своя роль. Но если мне э, нет нету крылышек, чтобы летать, да, если я не могу бегать, вот я не могу бегать на фронте, ну, значит, мне туда нельзя, нет. а? Почему ты не можешь бегать? Ну, не получается, физических возможностей <плодисмент> нет. Ну, ты нет ног, рук? Есть ноги, руки. Ну, Но они не, не, не работают так а как нужно, вы? не работают так как нужно. А можно пойти на войну? А? Потому, почему ты не можешь взять автомат и пойти... И... Ну не работает, у меня организм такой, видишь, э, нарушение функции. А, мне платят деньги за другое, да? Мне вообще не платят деньги. А пиз... Я да, работаю на, в Киеве, работаю. Я туда езжу. Пиз... Ну, да, я там общаюсь с людьми. На какую тему? На тему, как помочь людям с инвалидностью в этой жизни. Угу. Смешно. Не, ну если тебе смешно, а я говорю, что у нас общество совершенно разное. Мы считаем, что люди с инвалидностью могут э, приносить больше для Украины, чем если их набить и высылать как э, при сталине высылать на остров, чтобы они там догнивали. У нас не так это работает. Мы стараемся поддержать каждого, кто хочет этой поддержки Мы стараемся. Помочь людям и объяснить, что вот эти люди с инвалидностью они могут быть очень полезны обществу помогать, работать, заниматься, платить налоги, делать что-то. Короче, ну в этом суть вся. Понял? Я тебе рассказываю, какая деятельность у меня. Что ты начинаешь? Что ну, там? Да. А что? ты вообще знаешь, что в Сталине было? Знаю. Заселяли этих инвалидов, самоваров, всех на остров и да они там, и все заселяли при Сталине. Серьезно? Конечно, конечно. Там какая-то ссылка была на какой-то остров. Ну, я, я не помню, как он называл. Откуда ты это узнал? Что именно? Так, читал, э, слушал. Ну, вот слушал там... слушал каких-то историков в интернете, потому что я читать не могу. Так... У меня нет возможности читать. Видишь, я не читающий гов... человек, больше говорю, чем ты. А? Каких историков? Да не читал, в Ютубе смотрел ролики, потому что читать не могу. Я... YouTube. Так а где мне смотреть информацию, если я не могу читать? Я Вы не умею. Кто? Я не умею читать. Алло. Я читать не умею. Ну да. Да. У меня же физические возможности. Рассказываешь. У меня нет физических возможностей, таких как у тебя. Не читать. Не... Да. При этом ты как тупо тут сидишь, да, такое обрыганное. Там бухаешь, у тебя есть зрение, у тебя есть руки, ноги. А у меня этого нет, понимаешь? И при этом я не бухаю и стараюсь помочь Украине, в отличие от тебя. А ты говоришь, что мы ни при чем, мы ничего ни на что не влияем, да? При этом ты только влияешь на, на бутылку, которую можешь купить, а она потом на тебя влияет, Лем? когда ты на нее садишься. Или, или ты на нее влияешь, когда ты на нее садишься. Это уже дело физиологии. Все, что ты можешь, понимаешь? А я как человек с инвалидностью, не умеющий считать, Говорю лучше, чем ты, прикинь. Вот посмотри, да, разницу на моей голове и твоей. Умение говорить. А ну, ты ж... умеешь говорить? Ну да, конечно, быстрее тебя и грамотно составлять предложение. А ты не даешь мне сказать. А да, потому что так у меня канал устроен, типа, <laughs> я, я не даю сказать. Ты, ты, если тебе дать сказать, то все тогда очманеют от твоих э, идей. А, а и, у тебя же идей нет, у тебя идея выпить зеленого змея, поглотить его и сказать, о, еще один зеленый змей у меня в желудке. И все. Это твоя идея. Что, да? что тебе... Это... Смысл тебя слушать, если ты... А, если ты алкоголик, типа, ну как тебя слушать, может? В Чем твоя идея? Моих идей есть много. Сколько? Я не считал. Хоть одну. Зачем тебе братьцы, которые считают украинский народ братским народом? Зачем тебе мои идеи? Что это? Зачем метать э, бисером перед свиньями? Так, похрюкай, давай, хрюкай. Mm -hmm. О, нормально хрюкнул. Молодец. И ведь можно. Что еще обсудим? Может, есть какие-то у тебя мысли, что то хотел бы обсудить? А что можно обсуждать? Ну вот, я что ж так думаю, но мне приходится долго пути, чтобы с ними общаться и показывать свои мысли, благодаря вам долго... Я это делаю. Как можно обсуждать что-то? Да я не обсуждаю, я просто показываю тебя долго. На фоне тебя говорю мысли, которые мне выгодно сказать, или которые я хочу сказать, донести что-то, мне интересно. Витаю. Путінська Росія це брехня. Його піддані, не вірять ні в Бога, ні в кров, ні хуй. Єдине, що їх туркує, це дві літери. PR Public Relations. Це віра стверджує, що всі люди продаються. А, теж варіант, так, да, правильно. Ти думаєш, ти думаєш, віра в піар це люди, які продаються? А, ти маєш на увазі, що він вважає, що мене купили? Ну, вони ж кажуть, що це, це псовашники, там ще щось. А зрозуміти, що я просто як людина з України, яка любить свою країну, вони не можуть. І мені доводиться, ну, як би не то, що доводиться, я вибрав собі такий шлях. Да? І я мав право вибрати цей шлях з -з згідно законів України. Вони це не розуміють, прикинь? І там, згідно своїх можливостей, я вибрав такий шлях. Шлях uh, щось розказувати на YouTube каналі. Чому зв'язався в політику, ну, мене ця тема цікавила з 12 років, я взагалі-про то про релігію хотів говорити на початку. Але у висновку я. І ви знаєте, я коли прийшов на початок до, до цих Росіянських, тоді ще не було ніякої повномасштаб. Я хотів дуже зглажено говорити. У мене було там «Умиротворення» називався канал, і я хотів е, з ними бути на одній волні. Знаєш, ну типу давай, давай, щоб не агресіруй, давай уміротворять їх. От у мене така була ідея. Ну я зрозумів, що це неможливо. Бо коли я пройшов певний шлях, я тут хотів з ними, ну не то, що дружити, я хотів знаходити. Знаєш, у мене було колись, ми спілкувалися з дончанами, і ми сварилися в чатах з Донецькими. А потім я кажу: чувак, а яке ти пиво любиш? Він такий каже, оболонь, як облін, я теж оболонь. Він я там кажу: а за який ти клуб воліваєш? Він каже, за донецький шахтар, яко, блін, за донецький шахтар. Кажу, чому ми через цю Я йому кажу, навіщо ми через цю політику сваримося? От я така була людина, розумієш? Ну, оці під... показали, що з ними так не можна. І коли я скажу, яке ти пиво любиш, він скаже: Балтика, я скажу, б, навиджу, Балтику коли він скаже, спитає, я його спитаю, яку ти колу любиш? Він скаже, Чорноголовку, я сказав, і названня. І виходить, що це не Донецьк тобі. Там з Донецьком я хотів згладити людей, познайомитись, розказати їм, що ми братські, да, що ми не повинні сваритися. То в цьому випадку, блядь, тут, тут, тут дуже протилежна срака. Тут я скажу, яких ти дівчат любиш? Він скаже, я люблю мальчиків, я б тебе. Ну, ж любить, Ви ж розумієте. — Ти дівчат любиш, що ли? Ви там його любите. любить. О, віш, все. Я дівчат люблю. Да. Любимая тема россиян. Любимая тема россиян навязать мне, что я в Европу стремлюсь. Я хочу мальчика. Не-не-не, я хочу девочку. Всю жизнь хочу девочку. Я не знаю. У меня у меня просто хотение любой девочки. Ну, ты что? Ну, кроме ну, красивых, ладно. Только красивых хочу. Красивых Она хочу. Она хочет совершеннолетнюю. Да, совершеннолетнюю, конечно. Ну, ну ты что, в самом деле? Я. Я не педофил, как ты. Ну, я не Чебурашку и Черепашку. Чебурашку, да. И ебашку. Я не ебащий бурашку, но ебаю дурашку. О, классный пальч. Видишь, я как рэпер тебе пальч придумал. Запомни. Никогда не ебаешь бурашку. Но каждый день я ебаю Бурашку. Вот. О, понял. Что ты еще хочешь? Давай обсудим, В Украине гендеров. Сколько в Украине гендеров? Гендеров? 450. Как депутатов Верховной Раде. Ну, как депутата в Верховной Раде. Сколько гендеров Каждый депутат это отдельный гендер Наши життя сестри, наши житятся стрим Наши донаторы Мы сами хочем участия детям своим Наши был письменки